Привет, друзья, я сегодня снимаю видео о моих э, подарках, э, которыми привезла моя подружка из э, этих. Ну короче, короче, привезла подарочки. Не помню откуда. Честно. Первый подарочек это верну из милка с Орео. Извиняюсь, перепутал. Это милка с Орео. Мне очень сильно нравится. Господи, оно голубое кажется. Если так вот нет, то оно кажется голубой. Если вот так вот, то ну вроде фиолетовый вот так вот. А если я так сделаю, то ну то ну... Короче, сильно. Дальше идет она мне призвала фрут. Как ничего не заменил. Ну, короче, понял, нормально. Нормально. Дальше идет, О, чтобы вам не было вот так видно. Вот такой чайник. Ну, это как это чайник. Вот первый, первый чайник. Сейчас это видно. Первый чайник виде, потому что там потом, потом, Перечек вкусненький, такой из э, ягодами. Вкусненький такой плохой неплохой. Мне он нравится, я уже один пробовала. не понравился если даже там сахара не надо добавлять, он так сладкий. Здесь добавлено... Э, здесь добавлено... Две ложки сахара. Она мне дала такой списочек. Э, Типа, по... где там, что там написано. Это она в... в... написала на компьютере. У вот. меня их было три, я уже не выпила, осталось да. Дальше я like, такой заварный чайчик. Ой, не рассыпала. -а -а -а. Угощаемся не ага, да? Сейчас все будет. Сейчас все будет. Вот, смотрите. Так, чайчик. Вкусненький. Мне нравится. Тоже пробовала. Тоже, тоже, вкусно. Ну, это все подарочки. Ну, так сказать. Она еще подарила мишку. Мишку. А, вот он. Ой, такой кабинет, шапочка так, ну, я, с ним, я с ним сплю. И подумайте, я маль, что я маленький ребенок. Мне он очень нравится. И он такой милаленький. Mm. Мне все равно, равно, что там будет. Что-то будет говорить, такое это секунды, что там мне нравится, не нашел нравится, мне вс равно. Короче... Теперь подарки были от него. Теперь подарки от ее мамы. Это был подарок где он? А. Вот. Такой ночничок. Вот такой ночничок. Вот. Перед там рисунки. там рисуночки, понемножку-понемножку рисуночки. Я сейчас аквариум это свалю. Вот, так хорошо. вот э так -э -э, да, как раз -э -э прикольно. Сейчас. Я его не кружу, потому что батареек нет. Я вообще не загружала я батарейки. Надо, надо купить. И начать. Так, дальше тут включать и выключать. Сзади такой у нас сбоку, такой не В тюнке там есть фонаричек. Он маленький. Он маленький, конечно, но он освещает полностью. Он, я не знаю, я принимаю конечно, прикольный. Но я вам если я хочу сюда ставить убрать этот фонарик. Попишу к своему папу, чтобы он выкрутил этот фонарик. И будет как стакашка. И тоже прикольно. Ну, не стакашка для питья а для этого э, для Короче. Ну, ну на этом все. Пап... А, папа, ж папа, ж папа, папа, папа А, еще шпаты там. Еще шпаты. Шпаты, шпаты забыли. О, три. Так, дальше мне папа подарил. Подарил. он мне подарил две вещи маленькие. Тоже чай. Тоже чай. Он прикольный, его просто так включаешь, вот и он сам собой. Его можно использовать 8 раз. Это уже хорошо. Можно брать с собой куда-то. И, я не знаю, можно с собой кто-то брать, в кипяток его кинуть, и он не испортится. Потом такая светящая штучка. Ну, Но... На этом все. Всем пока-пока. Всем